Сегодняшняя пресс-конференция посвящена ситуации, которая сложилась вокруг предприятия, которое имеет очень огромное стратегическое значение, которое является монополистом на рынке железнодорожного бизнеса в Украине. И касается той ситуации, которая сложилась вокруг него. Особенно она касается еще пока нынешнего, отстраненного от обязанностей, но тем не менее являющийся генеральным директором Укрзалызницы, господина Астапюка. Сейчас на Украине очень тяжелая ситуация. Война, катастрофическое состояние экономики, ситуация в бизнесе нерадостная. И тем не менее, люди, которые этой зимой победили на революции чести, они доверяют своему правительству, доверяют премьер-министру и той линии, которую, которую она ведет. Все люди рассчитывают на то и стояли за то, погибали за то. И доверяют сейчас в том, что именно эта революция чести приведет к тому, что в стране больше не будет коррупции, не будет семейных схем, не будет семейного бизнеса так называемого. То есть будет нормальное абсолютно европейское развитие экономики. И тем не менее, что узнаем? что э, те коррупционеры, которые великолепно процветали при э, бывших правителях, при разных режимах, они процветают и сейчас. жити. Не тендерная мафия, которую мы побороли, скасувавши так, пресловутый закон народного депутата Яценка, которого мы все вважали и вважаємо продавцем, продавцем інтересів Украины, ничего не изменило. Склалося так, что Біля державного бюджету оці прилипали оці оборотні, які і прислуговували закордонним розвідкам, особливо нашому колишньому другові сьогодні Росії ФСБшникам, все робиться для того, щоб нас, якщо не на полі бою, підло нагло вбити і перемогти, як Крим нас забрала, як сьогодні намагаються забрати схід, так і борються з нами в економічній площині. Ми знаємо, що Укрзалізниця, автодор, і інші стратегічні галузі народного господарства. Це є бюджетно наповнюючи і бюджету дуже поглинаючи, даючи сотні мільярдів прибутків Укрзалізниця в рік. Здавалось би, ці кошти мали б піти в бюджет на пенсії, на лікарства, на медикаменти, на стабілізацію валютного курсу гривні і інші ні. Порядка 70%. Може, 80% по нашим підрахункам все розкрадається через так звані закупівлі, які здійснює, здійснювало, здійснює, і ми би не хотіли, щоб здійснювало нове керівництво, яке прийде в «Укрзалізницю», Тому що саме керівництво ще нічого не рішає. Начальники відділів управлінь підлабузники, які працюють в системі, яка має місце до закупівлі, стараються зробити все. Щоб як можна більше вкрасти, як можна більше вивести з бюджету і положити в свою кишеню, я кажу, не було б великої біди, якби ці кошти, які вони вкрали, працювали на користь нашої країни в інші напрямки. кажуть, з одної кишені вкрали, в другу і веде в загальному на розвиток економіки. Це так сказати, хоч пано, але маленьке зло, хоч зло, але маленьке зло. А коли вкрадені гроші в «Укрзалізниці» направляються на фінансування тероризму. В АТО, через різні кримінальні схеми нашого екс-так би мовити президента Віктора Федоровича Януковича і оточення вигляді Соркінів, колишнього головів національного банку Арбузовів, Азаровів, їхніх сімей через компанію Амако і сотні інші, які працювали на стару систему і сьогодні продовжують працювати на нову систему. Мені дуже жалко наших братів, сестер, які кров віддають, проливають. На наших східних і південних просторах нашої незалежної України і жалко, що один ні волосок, ні сльози народних депутатів, які сьогодні ми маємо у Верховній Раді, не пролились, і ми бачимо їх і виступи по телебаченню, які плюндрують нашу честь, гідність, незалежність, які всі дозволяють, користуючись своєю депутатською недоторканістю, оці всі речі нагнітати, робити. Але навіть зараз гонка виборча, але не працювати на користь країни, я би хотів свій виступ резюмувати віршом, який в далекому 2006 році під стінами Національного банку України, чергуючи в палаці, яка була поставлена, люди виборювали своє право жити на нормальній, красивій багатій країні, написали вірш, присвячений корупції. Ми не сієм і не пашем, ми воруємо у людей. Ми саруюс воров создали із безстижих ні людей. Ми ламаємо. мы не строим, мы людское украдем. если кто мешать нам будет как гангадзе уберем мы союз воров создали он секретен и большой бойтесь нас им сдуганите, а то будем бить ногой. можно палкой если нужно и людавку затянуть бойтесь нас им сдуганите, чтоб средства были гульнуть А когда мы вдрызг напьемся и не сможем воровать, не подумайте мешать нам наши силы пополнять. Вот і не бояться знать, корупція у нас. Зговорились, обнаглелі, все грибуть к собі підряд. Закінчуючи свої ці слова, вони мене завжди викликають мурашки на шкірі, коли я їх зачитую під цінами Національного банку, коли кожного чотири ми проводимо мітинги громадян, щоб захистити економіку нашої країни. Звичайно, можна було. б хвилини мовчання віддавати за те, що сталося. Але у нас простих людей свої думки, а у владі свої думки. У сильного – завжди безсильний винуват, як кажуть, у владі. Винувати люди. Бо згідно конституції, основа суспільства є громадяни України, які вибирають владу, делегують владі повноваження, можуть зняти владу, можуть і повісити. Вчільників у владі, бо це конституційне право громади, як вона буде решити, коли інституції ні судові, ні прокурорські не працюють, то щось потрібно робити. Хотілось би, щоб ми в своїй красивій правдивій країні незалежній сформували нормальні речі, що той, хто прийде на посаду укразалізниці голови чи інші чільники, щоби працювали на користь країни, ми вимагали. Від як тільки на після майдану, які відбулися перші події, три сотні приходили волонтерів з майдану до Яценюка, нашого прем'єр-міністра, і вимагали, щоб усі кадрові призначення чинників вийшли на погодження з майданом з віче. Перед людьми, щоб люди якось могли впливати, скритикувати чи сказати ні, ми його не хочемо інше. Але на сьогодні до великого жалю ми маємо те, що маємо кадрові призначення, призначаються, мабуть, за хабрі за взятки за відкупні в колуарних стінах. Але нічого не погоджується з вічем, і треба, щоб це віче, чи якийсь інший орган народовладдя щоб хоча б недільно чи якось він збирався, і ми разом спільно з вами, шановні громадяни, ці питання рішали, щоб вся Україна. Усіх містечок, областей приїжджала на Великий Майдан Київський щонедільно, і сказала владі, чільникам владі своє слово. Дякую всім за увагу. Добрый день. Сегодня на улице очень хорошая погода, но, к сожалению, очень плохо обстоят дела в стране как в экономическом, так и политическом смысле. Плане. Я хотел бы обратить наше внимание, ваше и свое внимание на то, что происходит в стране. В то время, когда нас атакует внешний враг, существуют некие контрреволюционные внутренние силы, которые помогают этому внешнему врагу. Такие предприятия, как Укрзалезница, должны работать денно и ношно на победу над врагом, над внешним врагом. В то же время нам стали известны факты того, что данная организация замешана в коррупционных схемах и выведенные при помощи данной организации деньги помогают как раз внешнему врагу. Поэтому активом Комитета народного контроля, в состав которого входит большинство, это молодежь, Многие, к сожалению, сейчас в зоне военных действий находятся. Но сегодня мы примем активное участие в митинге у стен кабинета министров для того, чтобы наши мужи, наши мужи, которые правят страной, премьер-министр, все остальные люди, которые входят в кабинет министров, обратили внимание на то, что не следует держать у руля организации, которая может помочь в целях достижения победы тех людей, которые могут даже на... Тысячную долю помешать данной победе. Поэтому сегодня в составе наших, наших представителей у стен кабинета министра будут представители как 8-й афганской сотни, так и афганцев как таковых, которые не могут участвовать в боевых действиях. Они и так уже получили инвалидность в предыдущие периоды, в предыдущей войне советского периода. И хотелось бы еще указать на то, что мы на этой акции не собираемся останавливаться. Мы проведем серию акций, которые будут соответствовать нашей основной деятельности. Именно, именно у нас основная цель нашей основной деятельности ⁇ контроль власти как таковой. Контролировать власть надо во всех ее проявлениях. Не только во властном движении чиновника, но и в действиях тех людей, это может быть и коммунальное предприятие, и государственное предприятие, которое обязаны наполнять как коммунальные бюджеты, так и территориальные бюджеты и тратить соответствующим образом данные деньги, то есть только для людей, а в данной ситуации сегодняшнего дня только для победы над врагом. Спасибо. Все, кто не сумел и не услышал нашего призыва и может быть сейчас слышит или по телевизору или каким-то радио сообщением, я прошу 12 пол первого час все-таки собраться у стен кабинета министров, чтобы выразить поддержку данной акции. Спасибо. Добрый день! На о чем хотелось бы сказать мне на этапе становления правового государства в момент развития законов, подзаконных актов, в момент развития механизмов их реализации э, в наш век 21-й очень много информации э, может быть и есть обнародованной. Я привык оперировать какими-то фактическими понятиями, то есть предположение это предположение, мнение есть мнение, но они на чем-то должны обосновываться, даже если это просто предположение. Что касается сегодняшней темы, злободневной для общественников, злободневной для граждан, хочется обратить внимание на то, что специфика работы госпредприятия, как любого другого, так и Укрзалезницы в частности, заключается в том, что в принципе вся информация, которая происходит при приобретении каких-либо товаров, или услуг, э, затрате денежных средств бюджетных из госбюджета Украины, ее можно найти на официальных сайтах, на официальных порталах и эту информацию проанализировать. Так, э, проводя мониторинг этой информации, э, есть, действительно есть ряд фактов о том, что э, при госзакупках э, моменты проведения тендеров, цены были завышены, денежные средства уходили на юридические лица, которые потом практически сразу или через некоторое время прекращали вовсе свое существование. Эти юридические лица не являлись налогоплательщиками, то есть те деньги, которые уходили из бюджета на расчетные счета юридических лиц, с них налоги не были уплачены. Потом уголовные производства были Открыты по должностным лицам этих юридических лиц, тех или иных посредников, и в связи с этим недополучение бюджета и как, как следствие возможное раскрадание этого бюджета, если так можно сказать. Хочется обратить внимание на то, что еще раз обратить внимание на то, что вся эта информация есть на официальных сайтах. Ее можно проверить, посмотреть, и выводы о соответствующих действиях можно сделать самим. Кроме того, у нас есть единый реестр предприятий и учреждений организации Украины. То есть, если мы посмотрим на результаты тендеров по госзакупкам, какие предприятия выигрывали эти тендеры, по каким ценам покупались те или иные товары или услуги, сравним их с ценами на момент заключения тех или иных договоров, Потом код ЕгрПО e этого предприятия в объем на официальном сайте, то мы будем видеть, что совпадают адреса этих предприятий. Будем видеть их место регистрации. Будем видеть момент начала и момент окончания хозяйственной деятельности этих предприятий. Выводы, я думаю, каждый для себя сделает сам. Спасибо. Я представитель общественности, гражданские активисты, и неоднократно приходилось пикетировать разные государственные учреждения, в том числе суды, по вопросу иллюстрации и, прежде всего, борьбы с коррупцией. И в данной ситуации общественность не согласна замалчивать такие факты, которые сейчас происходят на Укрзалезнице. Вот. Население после событий данного года, после нашей революции, чести, не готово терпеть дальше то издевательство, которое происходит в таких ну, в больших учреждениях. Как говорил правозащитник, мы теперь разбираемся в том, что все, каждый, каждый проведенный не по правилам тендер, это средства, которые украдены с нашего кармана. Мы все должны понимать, что каждые 100 тысяч которые, гривен, которые были каким-то образом украдены через незаконные тендеры или с нарушением процедуры, это как минимум минус 19 тысяч с нашего кармана наших налогов. В связи с тем, что каждая копейка сейчас на счету, и каждая копейка может быть потрачена для того, чтобы спасти наших воинов, которые воюют на Востоке, мы не должны прощать этим людям продолжать разворовывать наше государство. Кроме того, следует нам всем, как обычным гражданам, обратить внимание на то, каким образом и до какого уровня доведена Укрзалезница, Действиями нынешнего менеджмента я, например, вот являюсь потребителем да, вот услуг, периодически езжу на железной дороге, и я, например, не понимаю, почему на сегодняшний момент стоимость билетов в пассажирском поезде почти приравнивается к стоимости поездки на автомобиле. Такого не было никогда. За последние 23 года, если даже посчитать, Стоимость проезда в поезде всегда была где-то приблизительно в два раза дешевле. Поэтому нужно разобраться, откуда у Залезницы такие затраты, откуда у Залезницы такие убытки, связанные с такими непонятными тендерами. И мы считаем, что общество и все активисты, все граждане должны высказать свою активную позицию. Поэтому сегодня мы проводим пикет. Кабинета министра. Мы требуем, чтобы Кабинет министров принял кардинальное решение. Мы знаем, что Борис Астапюк временно отстранен от своих обязанностей, но мы хотим, чтобы не только был отстранен, а деятельность его была значит, проверена, расследована, был проведен аудит. И на основании данного этого аудита были приняты соответствующие законные меры. Мы считаем, что здесь есть основания для того, чтобы открыть, возможно, уголовное дело. Ну, я думаю, что в этом разберутся правоохранительные органы. Спасибо. Подведем итог конференции нашей. Арсений Петрович, мы хотим обратиться к вам. Каждый украинец гордится скромностью и бесстрашием и стремлением справедливости своего премьер-министра. Мы очень гордимся тем, как вы себя ведете, как вы, невзирая ни на обстоятельства, которые вокруг, невзирая на какие-то давления, тем не менее, бесстрашно бросаетесь в бой и отстаиваете интересы страны. И тем не менее, вы премьер-министр, и вы это ваша команда. И если в вашей команде находится человек, который, возможно, он хороший менеджер, конечно, он в течение 14 лет занимается снабжением, возможно, он хороший менеджер, только менеджер чего он является? Менеджером своей страны, работающей на страну, или менеджер своего кармана? Арсений Петрович, в данной ситуации вы бросаете тень на себя. Украинцы, которые победили на революции гидности, которые являются людьми чести, а каждый украинец сейчас живет широко открытыми глазами. Он смотрит, он все видит. Мы не сможем замолчать, и мы не сможем молчать. Мы выстояли эту революцию вместе с вами. И мы стоим с вами вместе дальше. И свою страну мы строим также вместе. Поэтому не удастся в данной ситуации господину Остапеку просто погрозить пальчиком и сделать то, что сделано неоднократно. Как может э, отстаивать свою непричастность к коррупции человек, который внес за себя залог в размере 23 миллионов гривен? Как может говорить человек, который, что он не участвует в коррупции, который проходил фигурантом более чем по 20 уголовным делам? Арсений Петрович, пожалуйста, стройте свою команду, мы вам доверяем. Доверяйте также нам. Увольняйте тех, кто использует старые методы в построении новой страны. Спасибо.